Солнце и ветер. Был прекрасный весенний день, и солнце улыбалось ясно, но все дрожали от холода, потому что пронизывающий ветер завывал в небе. «Взгляни на меня!» — взревел ветер, встряхивая верхушки деревьев. «Я такой сильный, сильнее даже тебя, солнце!» «Ах так?» — ответило солнце. «Сомневаюсь. Знаешь, чтобы решить этот спор, давай устроим состязание». Оно посмотрело вниз и заметило человека, идущего в теплом зимнем пальто. «Ты видишь того человека?» — спросило солнце. «Давай посмотрим, кто из нас сможет снять с него пальто». «Ладно», — уверенно сказал ветер, — «смотри». Он дунул и сразу же снес с головы человека его шляпу. «А теперь его пальто!» — воскликнул ветер, задувая все сильнее и сильнее. Человека почти сбивало с ног, но он только плотнее закутывался в свое пальто и продолжал идти дальше. «Нет, так не получится», — сказала солнце, усмехаясь. «Гляди!» И оно устремило на человека свои лучи. Когда золотистые лучи солнца согрели воздух, человек заулыбался. Все цветы вокруг него распустились, и птицы запели. Одну за другой он расстегнул пуговицы своего пальто, а солнце продолжало сиять. Человеку стало так жарко, что он решил снять свое пальто и, счастливый, направился к ближайшему дереву, чтобы вздремнуть в его тени. «Видишь?» — шепнуло солнце ветру. «Лаской добьешься больше, чем силой». Конец.